Вот статья номер 49 тоже интересная. Вообще все статьи интересны. Конституция Украины напоминаю. Статья номер 49 кожен мая право на охорону здоровья, медичную допомогу и медичное страхование. Ну, право-то маем, а сейчас все платное, да. Тебя привезут в больницу и спросят: есть деньги на лекарство или еще на что-то, на операцию. А ты скажешь нету. Ну, право-то ты имеешь, но мы ничего никак тебе помочь не можем. Иди работай, а потом сюда приезжай, и мы тебе поможем да, за деньги. Ну, так получается. А вот еще абзац этого 49 статьи. Охорона здоровья забезпечивается державным фінансуванням відповідных социально економічних медико оздоровчо-профілактичних и А профилактичных программ. Охорона здоровья забезпечивается державним фінансуванням відповідних социальных. оказывается, есть державное финансирование или должно быть, вот, согласно статье 49. То есть, если вы говорите, у вас не, нет денег, они говорят, мы вас лечить не будем, а вы им статью 49. А вот, читайте закон, что написали тут наши отцы-основатели. Охорона здоровья забеспечивается державным финансированием. Ну, такое, смешно уже, уже начинается, знаете, такое. Теоретически, як говорится, практически все по-другому. Ну, давайте следующий абзац. Держава створює умови для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування. У державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Йома, я, я это действительно читаю зараз, или я, я ошибаюсь, или это мені снится. Існуюча мережа таких закладів не може бути скорочена. Йомою, держава сприяє розвитку лікувальних закладів усіх форм власності. Ну, я не вірю в це. Ви вірите, скажіть мені, що, що держава створює умови для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування у державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Короче говоря, если вы идете в поликлинику, вот, по месту приписки, да, не частную, а вот государственную, вы берете вот эту вот статью номер 49 Конституцию и идете и показываете им, помогайте мне бесплатно, лекарства, где, бля? где программы э, охраны здоровья, какие Державы, державным финансованием, где оно все, ну, есть же Конституции, это должно выполняться, у нас есть гарант Конституции, ну, но что происходит? Я в шоке. Держава дбает про розвиток физической культуры и спорта, запрещает санитарное и эпидемическое благополучие. Ugh. Про розвиток физической культуры и спорта дбают или сами спортсмены, которые сами себя финансируют, или какие-то частные структуры, которые строят это для бизнеса, эти спорткомплексы и какие-то спортплощадки. Я не помню, чтобы что-то держава в последнее время, ну, по крайней мере, в нашем городе построила. Вот просто не помню. И... Ах, кстати, знаете, вот есть разные э, в городах, вот как называется, в городском бюджете, да, там вот выделяются деньги на поездки спортсменов на соревнования. Вот есть, как они, федерации называются. О, там, там федерация по шахматам, федерация по футболу, там федерация по плаванию, да, по боксу. И к всем этим федерациям, кстати, выделяются деньги люди. Но куда идут эти деньги и кто за них ездит, вот вопрос такой. Ну, я не буду, конечно, углубляться в этот вопрос. Но я думаю, там коррупция, по полной, раз, раз, разогналась по полной. Ну, а что вы скажете по поводу этого закона? Статья, вернее, статьи номер 49. Пишите в комментариях. Может, я не прав, может, я какую-то ерунду говорю. У каждого свое мнение. И прокомментируйте, пожалуйста, поправьте меня.